Праздники, к нашему с вами сожалению, уже позади, а это значит, что пришло время выходить из отпуска, как нам, так и Konami. И Konami потихоньку выходит, привнося новый контент с очередным оперативным обновлением в eFootball. Игроки команды недели с новыми бустами, бесплатный пак с эпическими игроками и новые ивенты. Все это и не только предлагаю обсудить в рамках сегодняшнего ролика. Рад вас приветствовать на канале Realistic PS. По традиции не забывайте поддерживать это видео своими лайками. Если вы здесь впервые, то конечно же подписывайтесь и делитесь своими впечатлениями в комментариях под этим роликом. Сегодняшнее оперативное обновление в eFootball ознаменовалось стартом новой кампании, которая посвящена очередному преодолению красивой цифры в рамках скачивания игры. До этого были 500-600 миллионов, а теперь пришло время для 700 миллионов скачивания eFootball на всех платформах, естественно. И в честь этого Konami раздают множество наград, как за участие в ивентах, так и просто за вход в игру. Таким образом, заходя в игру на протяжении 3 недель в день оперативного обновления, а именно в четверг, пользователи будут получать по одному футболисту из пака команды недели с отличительным бустом. Например, сегодня игроки получили новую карточку Рюдигера. Также на протяжении последующих 20 или даже 21 дня игроки будут получать одну бесплатную крутку пака, состоящего из эпических игроков. Но не только из них, но еще и из стандартных игроков. То есть это пак по аналогии с тем, что был летом, если я не ошибаюсь, а именно пак из 150 футболистов, среди которых только 6 или 7 футболистов эпические. То есть как бы нас не сильно прокатили с бесплатными эпическими карточками, но с другой стороны, там и подбор не очень, если честно, из этих эпических карточек, и шансов не сказать, что прям много, но скорее всего, гарантированно одного из эпических мы все-таки с вами выловим. Вопрос лишь заключается в том, насколько этот улов будет нас удовлетворять, потому что из представленных игроков я бы, наверное, хотел забрать только лишь 2, и не более. Участвуя в ивентах и опять же заходя в игру, пользователи также смогут заработать стандартную валюту в виде ГПшек, золота и прочего. Также заход в игру мы получили множество случайных сделок, которые посвящены селекциям национальных сборных, которые в свою очередь участвуют в Кубке Азии. То есть, чтобы получить какой-то контент по Кубку Азии, нам даже не пришлось ждать 4-го сезона, как мы обсуждали это в отдельном ролике. И по сути, открыть эти самые паки можно уже сейчас, как за бесплатные крутки, которые нам раздали, так и впоследствии за 100 золотых монет. Также помимо этих круток нам дали целых 3 эпические карточки с азиатами. Не знаю, для нас, наверное, с вами они особого интереса не представляют, но для тех же азиатских игроков подгон может быть очень даже неплохой. Ну и помимо всего ранее перечисленного, также разработчики наконец-то дораздали, скажем так, оставшиеся награды за участие в кампании Леометр, которая заключалась в том, чтобы забивать голы за Лионеля Месси. Все необходимые условия были выполнены, и в соответствии награды мы с вами тоже получили. Что же касаемо новых наборов. Это оперативное обновление в первую очередь было интересно тем, что благодаря ему в игре появились новые игроки из серии команда недели, а именно игроки с бустом. Времени на какие-то размышления, дискуссии у нас было немного, а поэтому даже не успели предположить, будут ли эти паки состоять из всех игроков с бустами или только у конкретных игроков будет конкретный буст. И верным оказался именно что второй вариант. То есть из всех 11 игроков, что присутствуют в паке, буст присутствует только у 3 из них. Условием для активации этого буста является наличие физформы Б или же А, и в зависимости от той или иной физформы увеличиваются и скиллы, то есть при Б буст активируется лишь наполовину, добавляет либо 1, либо 2 пункта, а при физформе А буст увеличивает скиллы на максимальное значение, по-моему, плюс 3, если я не ошибаюсь. И в первом подобном паке команда недели буст раздали Мухаммеду Салаху, Чингизу Ундеру и Ивану Мартину из Жироны. Но даже так, на самом деле, не сказать, что эти карточки стали прям сильно имбовыми. Конечно, тот же Ундер будет интересен для соответствующего ивента по Турции. Иван Мартин, кстати, стал более-менее таким играбельным и интересным с этим бустом. Но что касаемо Салаха, он, например, все еще уступает своей прошлогодней версии из команды недели. И не сильно лучше той карточки, которая была в одной из предыдущих команд недели, когда Салаха также выкатили на правом фланге. То есть это просто очередной прогрев Гоев, что называется. Что же касаемо азиатских паков с селекцией национальных сборных, то они, в принципе, особого интереса не представляют, за исключением пака сборной Японии и Кореи. Поскольку в этих двух паках все-таки есть некоторые футболисты, которые, ну, плюс-минус интересные.
Для Японии это, например, Митома, Ито, тот же самый Куба, а касаемо корейцев это Сон или Кин Минже из Баварии. Но опять же, нам дается только одна бесплатная крутка, после чего вы можете крутить эти паки за золото. Тратиться на них или нет, ну, решайте уже сами. Также вкратце про тот самый эпический пак. В принципе, я про него уже успел упомянуть в начале ролика, но опять же, из 150 футболистов только 7 эпических игроков, и на самом деле подбор эпиков, ну, такой себе. То есть это Лиза Резюн, российские, Парк Джи Сун с не очень проставленным стилем, Жулио Сезар, Вандервард, Фернандо Торрес и Ван Бастен. Если вам, конечно, интересно, то по своему субъективному усмотрению я бы хотел бы взять себе либо Ван Бастена, Фернандо Торреса, ну, на крайний случай Жулио Сезара. Парк Джи Сун тоже выглядит интересно, но у него стиль от штрафной до штрафной, а проставленная позиция ЛПЗ. То есть, скорее всего, на ЛН он будет уже не то чтобы неиграбельным, но тот же самый стиль у него потеряется. Ну и касаемо оставшегося контента вкратце, наконец-то в магазин поинтов eFootball добавили нового футболиста, это Леон Горецко. Спасибо Konami, идите нахуй с этой карточкой с нестабильной физ-формой. Также обновили цели, за которые вы можете получить, как и всегда, ГПшки и даже золото. Ну и обновление соответствующих ивентов. Большинство из них посвящены либо национальным сборным, либо итальянским командам. Что самое интересное, тот же самый ивент Unlimited, который зачастую содержал в себе золотые монеты, в этот раз их почему-то не содержит, только National Teams. А что касается оставшихся ивентов, то у них, в принципе, более чем привычные награды за участие в них. Итак, что можно сказать по сегодняшнему оперативному обновлению, ну или по вчерашнему, в зависимости от того, когда выйдет этот ролик. В принципе, Konami неплохо выходит из отпуска, содержит игру хоть каким-то контентом в преддверии 4-го сезона, но касаемо всех этих нововведений с бустами для игроков команды недели, по сути, они просто возвращают то, что успели вырезать ранее, а именно преимущество этих карточек команд недели, потому что, ну как мы это неоднократно упоминали, по сравнению с 23-й частью, игроки команды недели прям стали сильно подрезаться. И, скажем так, добавление этого самого буста для них, возможно, ознаменует возвращение, скажем так, имбовости этих карточек, более их играбельности, по сравнению с тем, что было в начале этого сезона с командой недели, да и, в принципе, до недавнего времени тоже. А что касаемо бесплатного эпического пака, Konami, в принципе, воздают свой небольшой должок за новогодний подарок, когда они раздали по 4 бесплатные крутки на 2 эпических пака. Но, с другой стороны, опять же, подбор эпических игроков крайне скудный, к тому же они все без буста, просто, как говорится, с барского плеча, то есть какие-то объедки со стола, грубо говоря, которые решили за милую душу раздать игрокам. И то в паке из 150 футболистов. Ну, спасибо. В общем, если вы уже успели поймать кого-то из этого эпического пака, или уже просто успели открыть новую команду недели, то, как и всегда, делитесь своим уловом, делитесь впечатлениями от очередного оперативного обновления, и в целом не забывайте поддерживать это видео своими лайками. Подписывайтесь на канал, если находитесь здесь впервые, и прожимайте колокольчик для уведомлений. Я же всех благодарю за просмотр и вашу активность. Услышимся уже скоро. Всем пока.